Ну, давайте, давайте созвонимся. Татьяна Борисовна, перезвоните мне. Давайте созвонимся. Ну, а да, отлично. Вот видите, все-таки, да, как филолог, филологом друг друга понимаем. Прекрасно. Ну что, уважаемые друзья, вот они, красавицы, очаровательные леди. Кто-то сюда пришел по нужде, кто-то за долги, кого-то выкинули просто из-за стола, и только вы сегодня пришли по собственной воле. Прекрасно. Ясное дело, само собой. Итак, ну что, мы уважаемые друзья. А сейчас Юленька развернется спиной, быть может, впервые станет спиной к своим подругам и подарит... Ну, не так близко, Юля, вы убьете этим букетом, он 15 килограмм весит, я вас умоляю. Итак, подарит вам возможность, девушки, называть себя в скором времени невестой, а не далее, чем супругой. Итак, Юленька, мы готовы? Господи, я переживаю, смотрю, опять нет Максима, думаю, Максим разнервничался, видимо, ушел переместился в центр другого внимания. Итак, друзья мои, вместе считаем до трех. Готовы? Итак, один, два, три, пошла букетик, ама! Господи Юлия, вы бы, видели, вы бы видели ее глаза. Как вас зовут? Татьяна. Татьяна, вы Надежда офтальмологов России. Вы представляете? Сразу такие. Такой ксенон включился ночной, вы знаете. Итак, на ну что заготовили, да? В этой замечательной жесткой тусовке Татьяна, мы вы, вывели форварда. Итак, вперед. Один. Два, три, вперед, руке. Опа! Татьяна, куда мы с вами против Анастасии? Да? Так. Оп, малыш, не мешай! Танюша! Спасибо, аплодисменты! Аплодисменты Насте, браво! Настя, когда вы счастливы, рады, рады, негодуете, Какое ваше мнение? Первая эмоция, это важно. Было, Жизнь пока. Рода, наверное спасибо огромное мы то как счастливы наверное тоже за вас друзья аплодисменты настя спасибо ну что же и теперь самое время этой замечательной паречить и оказаться вдвоем в ванном центре этого зала нужен ли вам предмет